Всем привет, это снова Вова. Владение Mitsubishi Lancer. Он у меня уже 3 года. Вложений маловато. Ну как мало? Ну 20 с момента покупки таких серьезных я в него вложил. Ну, сегодня замена масла. Что-то мне так захотелось показать. Да и просто показать, что туда заливаю. Машина Mitsubishi Lancer. Маслечко с ним. Вот, снял поддон. Вот она, пробка уже откручена. Масло уже почти. Масло слилось. Фильтр уже снял. У него такой фильтр. Фирмы СКТ. 150 или 160 рублей фильтр. Дороже смысла я не вижу. Масло вот такое Рольф. Отлично, мне понравилось масло. Вообще идеальнейшее масло для меня по цене. За 1000 рублей вот эта канистра. 1000 рублей канистра. Это не реклама. Я ничего не рекламирую. Кто хочет, тот и заливайте. Какое хотите, такое заливайте. Я лью такое. Вот. Масло я меняю, ребята, каждые 5000. 6-я в запасе. Никаких, блядь, 10 тысяч. Никаких. Абсолютно никаких 10 тысяч. Ну вот просто заглядываю в двигатель. Вот, да. Вот через крышку видно ролики, болтики, гаечки, вон, все видно, все чистенько. Двигатель чистенький. А это из-за того, что меняю масло каждые 5000. Фильтр 150 рублей плюс масло. В итоге 1150. Это недорого. Для такой машины это недорого. Зато двигатель будет ходить и ходить и ходить. Ну, у меня плюс еще вот замена резиночки. Резиночка вот на заливной крышке. С резиночкой, правда, беда. Ее, наверное, с завода никто не менял, потому что она крошится. Ее берешь, она ломается. Уже свое отжила. Вот. Ну, там герметик на ней присутствует. Это намазал, чтобы она дожила до новой крышки. Новой резинки, извиняюсь. Фирма, вот она. Артикул, номер. Все заказываю через MX. У нас есть магазин. У них поставки там идут, они поставляют. Приезжаю, заказываю. Ничего такого сложного. Давай, простите. Так что вот так вот. Потом еще посмотрю ремень. У меня ремень лежит. ГРМ. Его скоро надо менять. Ну, загляну, как он себя чувствует. Если мне не понравится ремень, буду сегодня менять. Ну что ж. Резиночку поставили новенькую. Фильтр. Так, запакованный. Чтобы пыль не попадала, никуда не попадала. Вот он, старый фильтр. Оставим его.
тряпочку. Берем тряпочку, лезем под машину. Вытираем все это дело. Вот, вытираем. Берем пробочку. Опа. И закручиваем. Все, протерли. Так. Теперь я не буду показывать, как закручивать, потому что нужно 2 руки. Так, теперь берем фильтр. Снимаем пленочку. Пленочку снимаем. Берем чуть-чуть отработочки. Ничего страшного. Мы резиночку мажем. Туда не попадет ничего. Это чтобы вот, мажем резиночку. Чуть-чуть. Резиночку. Все, фильтр там. А вот он и фильтрик, о котором я говорил. Все, фильтр на месте. Теперь прикручиваем защиту. Тут опять мне понадобятся 2 руки. И заливаем масло.